Репортаж дождя. В прошлый четверг, 17 апреля, в городах Донбасса прошли митинги за единую Украину. Ответ людей, которые хотят жить в единой стране, но на фоне захватов зданий просто боялись выходить на улицу. В Горловке один из организаторов, местный депутат от партии «Батькивщина» Владимир Рыбак, вот он в центре. После митинга направился к зданию Горсовета, чтобы поменять флаг Донецкой Народной Республики, похожий на российский триколор, на украинский. Он успел сказать, что это очень просто. После короткой стычки его посадили в автомобиль и увезли в неизвестном направлении. В субботу, накануне Пасхи, его труп нашли в 90 километрах от Горловки, недалеко от Славянска, в речке. На голову надет рюкзак с песком, на теле следы пыток. Жена с трудом опознала мужа. 4 часа назад произошло опознание тела, я его познала. Это, конечно, зверское убийство, труп изуродован. Спустя несколько дней служба безопасности Украины опубликует перехваченные переговоры людей, захвативших Рыбака. В них фигурируют самые известные персонажи атак городов от имени Донецкой Народной Республики. Смотрите, пацаны, отпрессуйте его немного в свою машину и выведите куда-нибудь подальше. Слава, да. Слушай, ты, пожалуйста, реши вопрос с Жмуром, чтобы его побыстрее от нас уволокли. Что он тут лежит, воняет? Я сейчас быстренько поеду, сейчас решу вопрос с захоронением этого петуха. В диалоге участвуют Игорь Безлер, захвативший милицию в Горловке, Вячеслав Пономарев, самопровозглашенный мэр Славянска, и Игорь Стрелков, которого СБУ опознала как офицера спецназа ГРУ России. В ночь на Пасху 20 апреля и сторонники федерализации, и киевские власти объявили перемирие. Но оно было нарушено. Ночью 3 автомобиля были расстреляны на въезде в Славянск. В перестрелке погибли 6, о количестве жертв объявили не сразу. Расстрел в ночь на Пасху дал повод говорить о том, что у нападавших нет ничего святого. Неизвестные в Славянске атаковали блокпост. В этот момент там были только безоружные местные жители. Это сюжет на российском телеканале Life News о нападении на блокпост в Славянске. Он оказался в сети в субботу вечером, а о самом нападении сообщили только несколькими часами позже. Самопровозглашенный мэр Славянска Пономарев, отвечая на вопрос, что случилось с автомобилями той ночью, не стесняется выступать в качестве капитана очевидности, копируя стиль своего любимого политического лидера. Их подожгли. Если необходимо сжечь технику, мы ее ждем. Но вопросов больше. Как у безоружных охранников блокпоста оказалось столько вооружений, что они буквально изрешетили кузовы автомобилей? И почему следы говорят о том, что стреляли не с блокпоста, а с другой стороны? Зачем нужно было поджигать автомобили? На эти вопросы Пономарев решил не отвечать. В качестве отчета выложил несколько личных вещей. Военный жетон, который любой солдат носит на себе. Это самое определяющее, к какому роду войск он принадлежит. Понимаете, о чем я говорю? Да, я показывал жетон под номером 20. То есть это одни из первых людей, которые получали жетоны. Я обладаю, то есть мы обладаем неопровержимыми доказательствами, что это было нападение правого сектора. Главное доказательство нападения на блокпост в Былбасовке – визитка лидера правого сектора Дмитрия Яроша, оружие иностранного производства и аэрофотосъемка города с отмеченной телевышкой. В итоге российское телевидение показало сюжеты о бойцах правого сектора, которые напали на гордых ополченцев Славянска. А служба безопасности Украины обвинила спецслужбы России в том, что они специально расстреляли мирных граждан, а потом убитых выдали за народных героев и злодеев-бандеровцев. И в итоге толпа на похоронах кричит «Слава героям Славянска!». Михаил Станиславенко был за рулем одного из джипов. Из Славянска проезжал по дороге из Киева, ехал по делам. Его судьба неизвестна. Мать Михаила, Татьяна, безуспешно добивается от народного мэра Пономарева, чтобы ей выдали тело сына. Тот отказывается. Где пропавшие из автомобиля вещи, тоже не ясно. Правый сектор в Киеве утверждает, что такого активиста в их рядах никогда не было. Фотографии народных героев стали символом обороны Славянска, но даже их близкие не всегда знают, за чью же правду на самом деле погибали в ту ночь. Это семья, в которой я вырос, меня воспитали там. Погиб, наверное, за идею, за что-то погиб. Історія про бендерівців гуляє все життя. Я скільки тут живу, все життя, в принципі, тут живу, і тут періодично, раніше в Совєтському Союзі там постійно знімали фільми про те, які є погані бендерівці. І от це вона історія. Пізніше вона згасла трохи,
А потом уже ее подняли регионалы, особенно развили эту тему про бандерівців. И им надо было срочно створить свой электорат. Они начали резко штурмовать тему бандерівців, противостояния. И грызется, культивуется уже давно. Бывший член партии «Свобода» Михаил живет в Славянске и, кажется, единственный, кто открыто говорит в городе на украинском. Он рассказывает о том, что Славянск еще с 90-х самый криминализированный город в регионе. Города Донбасса до сих пор поделены между группировками, которые так или иначе связаны с бывшими или действующими украинскими чиновниками. Про Краматорск, к примеру, известно, что до последнего времени город находился в зоне интересов бывшего губернатора и министра ЖКХ Анатолия Близнюка и теперь уже беглого генпрокурора Виктора Пшонки. А в Славянске управлялась Нелли Штепа. Одиозный мэр, создатель благотворительного фонда с сомнительной репутацией и связями в администрации Виктора Януковича. Незадолго до Майдана ей был навязан в партнеры сын премьера Николая Азарова. Местный криминалитет с этим согласился. Кажется, именно из-за этой теневой структуры власти Славянск и стал такой горячей точкой. И в смутное время он быстро перешел под власть местных группировок. Здесь все в камуфляже, и отличить спецназ ГРО, о котором говорит украинская разведка, от кубанских казаков может только опытный наблюдатель. Обстановка в Донбассе разительно отличается от того, что происходило в Крыму перед референдумом. Там четкие и быстрые броски вежливых людей на украинские базы. Здесь хаос, постоянные жалобы на то, что не хватает топлива, оружия и даже еды. Приходите все сюда и приносите поддержку. Для начала хотя бы продукты питания, ребята. Кажется, что разница между Крымом и Славянском не случайна и демонстрирует планы России. Крым должен был стать частью территории. Донбасс, Луганск и весь пояс от Одессы до Харькова должен превратиться в огромное Приднестровье, серую буферную зону между Евросоюзом и Россией, источник постоянных проблем для Украины. Только в такой мини-гражданской войне между бандами Славянска возможны такие зверства, когда депутаты топят в реке и выдают за жертву нападения правого сектора, американского журналиста Саймона Островского берут в плен, чтобы обменять то ли на бутерброды, то ли на народного губернатора Губарева, отправленного в СИЗО за сепаратизм еще в самом начале противостояния. Посодействуйте, пожалуйста, в освобождении Павла Губарева. Сделаем обмен. Это первая война на постсоветском пространстве за долгое время, в которой не только с экранов телевизоров, но даже вблизи трудно разобраться, кто и с какой стороны воюет. Больше всех запутались прямые очевидцы. Десанты тут бегали, стреляли, бахали, тут неизвестно кто. Потом вот там вертолет бахал. Не, ну мы видели их всех, честно. Против кого они хотят воевать, я даже не знаю. Местные, кажется, уже привыкли к войне, но невозможно избавиться от мысли, что танки, с которыми сейчас играются дети, завтра вновь отправятся давить родителей. Один молодой человек 80-го года рождения с ребенком, гуляющий на площади перед вот этими самыми пресловутыми автоматчиками, сказал: а у нас дети стали играть в войну. А потом добавил, что ему это нравится, мы же в войну играли, а теперь и они стали играть. Вертолеты здесь летают в последнее время особенно часто, не для прикрытия войск, а для пропаганды. За чтение листовок Пономарев пригрозил расстрелом. Но пропаганда настолько глубоко разъела реальность, что, кажется, все уже в один голос просто за то, чтобы от них отстали и русские, и украинцы. Мы хотим отдельный Донбасс. Чтобы что? Чтобы была стабильность в городе. Мне будет 55. У меня работы нет, денег нет. За квартиру надо платить. Каким ***ом? Спустя неделю, в четверг, 24 апреля, Украина продолжает антитеррористическую операцию в Славянске. Над городом дым. Наконец-то загорелись запасенные покрышки. Под прикрытием дымовой завесы продвигаются колонны украинских войск. За день в бою погибло 7 человек, но город так и не был отбит. Кажется, линия фронта для украинских военных не на подступах к осажденному городу, а где-то внутри самой силовой структуры. Не секрет, что спецслужбы наполнены людьми, которые, по сути, работают на Москву. Этим и пользуются группы людей с оружием, которые сейчас контролируют города Донбасса. Если они получат власть над областью, то очень скоро технология захватов городов переместится дальше в Запорожье и Николаев, распространится от Приднестровья до белорусской границы, надолго отделяя Россию от Украины с ее европейским выбором.